Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Продолжаю начитывать книгу «Библейский свет. Жемчужина русской поэзии». Вот она, книга эта. Вот. Называется следующее стихотворение. «Всемирный потоп». Красницкий написал. «В безумии гордом род людской забыл Творца всей Поднебесной. Он увлечен лишь красотой, ему так близкой телесной. Но время кары настает, и дождь все льет, все льет. Поднялся уровень всех рек, на берег вал за валом плещет. Но ослепленный человек, забыв о Боге, не трепещет. А время движется вперед, и дождь все льет, все льет. Сравнялся с твердью океан, к вершинам гор подходят воды. Скрывает казнь с собой туман, закон, нарушивший природы. Очнулся в ужасе народ, а дождь все льет, все льет. Спасения нет от казни той, близка минута роковая. И вспомнил Бога род людской, к нему беспомощно взывая. Его он молит и зовет, а дождь все льет, все льет». И вот здесь картинка есть всемирного потопа. Тут есть надпись из Библии. «Всемирный потоп. Бытие. Глава 7. Стих 19. И усилилась вода на земле чрезвычайно, так что покрылись все высокие горы, какие есть под всем небом». То есть страшная картина предстала, но было уже поздно. Вот. Даже есть другое стихотворение, тоже называется «Всемирный потоп». Симеон Фрук написал. Когда стоглавый грех над миром воцарился, и юный сын земли перед ним, как раб, склонился, кладя на жертвенник его все силы сердца своего, и ангел свой чертог лазурный покидая, с надзвездной высоты из мирных кущей рая на землю грешную сходил и грех со смертными делил. Отверзлась грудь земли, отверзлись небосводы, потоком хлынули карающие воды, и вмиг с лица земли навек был смыт преступный человек. Когда же Фимиам возжег рукой несмелой и стал молиться Ной на мир осиротелый, и прозвучал с небес торжественно сурово могучий глаз Творца: «Клянусь, вовеки снова не ниспошлю народ людской я этой кары роковой». Вот даже тут тоже всемирный потоп. Бытие, глава 7, стих 21. «И лишилась жизни всякая плоть, движущаяся по земле, и птицы, и скоты, и звери, и все гады, ползающие по земле, и все люди». Это уже другая. Это все картины, предоставлены Густаво Доре. Вот. Слава тебе, Боже наш! Слава тебе! Аллилуйя!